Ты мне переписал, кстати, демонстрацию? А, переписал, на да? том есть... Ну, ты пока рассказывай. Значит, а... еще раз повторюсь. У меня ты вроде переписывал все. Ну, а там он должен быть. Да, да? там вот. Значит, проект представляет из себя скажем так, конструктор флеш-сайта а, с возможностью e-commerce и а, там, ну, есть свои определенные фичи. То есть там есть несколько типов контента, и основной упор делается на а, галерею или по-другому -по каталог продукции, а, которая может быть либо там, допустим, какая-то картинка, либо это может быть, в общем-то, как бы в галерее. Все картинками может быть, а превью уже может быть там либо картинка, либо видео, либо какой-то аудиофайл. Вот. То есть все данные, все внешние, то есть можно иметь какие-то баннера, картинки, вот верхний баннер, тоже вот хедер под меню. Баннер такой. Это как бы и хедер, и баннер, то есть можно там анимировать все, что вы это все собирается в конструкторе скажем так три уровня ну и еще кучу всяких разных вещей вот. ну, вот, ну да то есть фактически этот, этот файл конфигурируется некоторыми XML, которые описывают вот товары и ну как-то контент там ну, разный тип контента там новостные страницы страницы каталогов страницы вот, превью есть плюсы для каждого продукта есть модели, которые соответствуют этому продукту. В разных есть вот выползающее окошечко с информацией, вот какие-то панели управления. Мы поставили сложную цель взять вот и сделать все то же самое, что делали в месяце. Ну, прототип собрать вот за ним. И вчера мы это сделали. Ничего не себя. Используя все флешка вот, вот это. Так, это у нас не мы использовали примитивы. Да? Нам сказать, что мы не ставили целью сделать красивый сайт, чтобы там все было. Мы, наша цель была показать взаимодействие. То есть, что пользователь может зайти, тут есть кнопки, он может переключиться по кнопкам, что-то открыть, что-то закрыть. То есть это вот использование флешбилдера как флешкаталиста флешка да, в качестве инструмента прототипирования, чтобы а, прежде чем уже все отрисовывать, нарисовать как это будет работать, согласовать там, заказчиком и э, уже на этом делать сами помощь. Ну, вот вы видите, что у нас есть кнопки, у нас есть, переключается фактически вот эта вот штука. Раздел. Разные разделы. У нас есть этот или товар. Вот, что товары, они у нас здесь вот, анимация выделенный объект, там объект мышка подводится. То есть это вот мы с вами посмотрим, И у нас есть отдельный товар, причем у нас тут есть, есть вот это вот фактически это под элементы. А, у нас скрывается, раскрывается, раскрывается а, эта панель, причем она, видите, плавно проявляется. И наверное, а вот плавно. Есть э, такая вот в информация. <св> ну и вот, фактически, подходим к тому, 100%. что мы хотим, то, что, то, что заказчик хочет увидеть. Вот он говорит, да, вот здорово, только там, все должно быть только. И э, сегодня мы сделали, мы на базе преподавателей, уже с из взятыми из Александра, э, из, из фотошопа, мы сделали уже сам э -э, сайт. Ну, он согласен, что это но он полностью работающий, он использует Flex. Э -э, и то есть он уже не, не такой, не загрузочный.